сделал охранную сигнализацию для мотоцикла, для велосипеда под окнами. Грубо говоря, вон где кольцо, может стоять мотоцикл. Вон где кольцо, видно? Ну вот там где сетка. Вот мы идем, начинаем воровать. О! И приемник заработал сразу, как сигнальчик. И потом ушли. Мы испугались, убежали. Все, мы испугались и убежали. Воровать не будем.